Правильно, Коля. Вспомним всех, кто положил свою жизнь на алтарь победы. Поклонимся им низко. Проходят годы, десятилетия. Сменяются поколения. Но разве можно предать забвению подвиг воинов, защитивших не только нашу жизнь, но и само звание человека, который хотел растоптать фашизм? В деле великой победы мы склоняем головы перед светлой памятью не вернувшихся с войны сыновей, дочерей. Сейчас в исполнении нашего ансамбля.